Здравствуйте! Сегодня мы с вами будем вязать детский джемпер с имитацией торчащей из-под него бежевой кофточки с капюшоном. Кофточка у меня получилась 40 сантиметров длиной. Я буду вязать из пряжи 100% акрил. В 50 граммах 150 метров. И спицы круговые 2,5 миллиметра. Начнем вязание с низа кофточки. И давайте наберем на спицы 148 петелек. Обычным способом набираем 148 петель. Я набрала 148 петель и еще одну для того, чтобы замкнуть наше вязание в кольцо. Поделим петли примерно пополам. Смотрим, чтобы у нас тут ничего не перекрутилось. И теперь 149-ю петельку с правой спицы перенесем на левую. Через эту петлю протянем первую петлю с левой спицы. Вернем обратно на левую. И начинаем вязать резиночкой 1 на 1. Первая петля лицевая. Потом все эти ниточки тут подтянутся и спрячутся. Изнаночная. И давайте так провяжем резиночкой 1 на 1 14 рядов. Вот я провязала круговыми рядами резиночку 1 на 1 14 рядов. Мы отложим ее в сторону. Теперь берем бежевую нитку и также набираем на спицы 148 петель и провяжем не 14 рядов резиночки, а 16. Вяжем 16 рядов резинки 1 на 1 круговыми рядами. Вот я провязала 16 рядов бежевой ниткой резинку 1 на 1. И 17 ряд мы провяжем розовой ниткой. Провяжем 1 круговой ряд розовой ниточкой. Провяжем до конца ряда. Я провязала круговой ряд розовой ниткой, отрезала ниточки, и теперь мы поступим таким образом. Берем нашу розовую резинку, накладываем на бежевую и будем провязывать по 2 петли вместе с 2 спиц сразу. И этот ряд мы будем вязать лицевыми петлями. Захватываем петельку с передней спицы и с задней и провязываем вместе лицевой.
Итак, давайте соединим резиночки до конца. Вот я провязала обе резинки вместе. Вот так красиво получается у нас с изнанки. И теперь будем вязать круговыми рядами, лицевой гладью, то есть лицевыми петлями вверх 15 сантиметров. Итак, вяжем 15 сантиметров вверх лицевой гладью. Теперь нам нужно с вами связать два рукава. Один я связала, и здесь, как видите, розовая резиночка будет чуть-чуть длиннее бежевой. Когда мы так отвернем рукавчик, чтобы розовая резиночка торчала из-под бежевой. Давайте возьмем любые спицы. Можно вязать на чулочных, я буду вязать на таких маленьких круговых спицах 40 сантиметров длиной. Диаметр 2,5 миллиметра. Наберем на спицы 40 петель и 41 для замыкания работы в кольцо. Я набрала 41 петлю. 41 петля уйдет у нас при замыкании в круг. Перебрасываем одну петельку с правой спицы на левую. Через нее протягиваем первую петельку с левой спицы и возвращаем обратно на левую спицу. И теперь будем вязать резиночкой 1 на 1 14 рядов. Здесь все ниточки у нас подтянутся. И давайте провяжем 14 рядов резинкой 1 на 1. Розовую резиночку я провязала. И теперь провяжем бежевую резиночку таким же способом. Наберем 40 петель, 41, одну петлю для замыкания в круг, и провяжем тоже 14 рядов резинкой 1 на 1. У меня готово 14 рядов бежевой резинки. И 15 ряд нам нужно провязать розовой ниткой. Вяжем розовую ниточку и провяжем один круговой ряд резиночкой розовыми нитками. Вяжем по кругу до конца ряда. Я провязала розовой ниткой круговой ряд. Сейчас мы отрежем ниточки, оставим хвостики около 15 сантиметров. Эти нитки нам не понадобятся. Берем нашу розовую резиночку. И теперь будем соединять вместе. Бежевую резинку вставляем в розовую. И вот клубочек от розовой резинки им будем вязать. Будем вязать так же, как снизу кофточки, захватывая 2 петли одновременно с первой спицы
и со второй. Только здесь нам еще нужно будет сделать через каждые петель прибавление. 1, вяжем лицевыми петлями, 2, здесь придется поковыряться, 3, 4, 5 и делаем прибавление. На спицах должно получиться 48 петель. Дальше снова вяжем 5 петелек вместе. Два, три, 4, 5, 5 и следующее прибавление. Итак, соединяем резиночку до конца кругового ряда. Вот я довязала ряд до конца. Вот как получилось. И теперь у нас на спицах 48 петелек. Мы прибавили 8 петель. И давайте провяжем круговыми рядами, лицевой гладью, просто лицевыми петлями 17 сантиметров в высоту. Точно такой же рукав. Так вяжем лицевыми петлями по кругу. Наши прибавления тоже провязываем лицевыми петельками. 17 сантиметров вверх. Вот у меня готово низ кофточки и оба рукава. На кофте у нас набрано 148 петелек. Мы должны отсчитать пополам 74, ограничить маркерами,
В эти места мы будем ввязывать рукава. И вот давайте вяжем первый рукав. Нитка у нас идет от клубка, где мы закончили вязать низ кофточки. И будем ввязывать рукавчики. Ниточку от рукава отрежем, спрячем вовнутрь. И потихоньку начинаем ввязывать рукав. Провяжем все петли рукава, петли спинки. И когда дойдем до маркера, где у меня отсчитано 74 петли, вяжем второй рукав. Этот ряд мы вяжем просто лицевыми петлями. И следующий будем делать убавки в регланных линиях. Ввязываем рукавчики. Давайте в этом ряду, когда мы привязываем рукавчики, отделим первую петельку спинки и полочек маркерами с обеих сторон. Вдоль этой петельки мы будем провязывать, делать убавление в регланных линиях. Вот это первая петля спинки, и я отделю ее от рукава двумя маркерами. Дойдем до следующего маркера. Вот я ввязала все рукавчики. Зеленый маркер означает у нас начало и конец ряда. В конце ряда на спинке мы убавление будем делать в конце. А сейчас перебросим маркер и две первые петельки рукава провяжем лицевой вместе за передние стеночки. Дальше вяжем петли рукава и остановимся за 2 петли до следующего маркера. Вот я остановилась за 2 петли до следующего маркера и провяжем 2 петельки вместе лицевой за задние стенки. Перебросим маркер, петельку реглана провяжем лицевой, маркер и следующие 2 петли лицевой за передние стенки. Так провяжем весь ряд до зеленого маркера, делая убавление в регланных линиях. Второй ряд провяжем просто лицевыми петлями без убавлений. Третий ряд пойдет уже с убавлениями. И таким образом провяжем вдоль регланной линии около 10 сантиметров. Я все-таки провязала не 10 сантиметров вдоль регланной линии, а 14. 10 было маловато. И теперь мы свяжем несколько рядов ростка. Будем вязать поворотными рядами. Это у нас спинка. Вяжем петельки рукава. На рукавах у меня осталось по 10 петель,
а на спинке и на полочке по 34 петли. Вот наша центральная петля реглана и вторая петелька, которая идет вдоль реглана. После этого мы провяжем 5 лицевых петель. 3, 4, 5. И шестой петелькой поступим следующим образом. Заведем нитку за петлю, перенесем ее на правую спицу с левой, заведем нитку между петлями и снова перебросим эту петельку на левую спицу. Повернем вязание и провяжем изнаночными петлями все петельки изнаночными, провяжем до маркера, который отделяет правый рукав и полочку. Вяжем изнаночными петлями. Никаких убавлений не делаем. Так, пожалуйста, посмотрите. Я довязала до маркера и провязала петельку вдоль регланной петли и нахожусь между рукавом и полочкой, между правым рукавом. И теперь также мы провяжем 5 изнаночных петель. И с шестой петелькой поступаем также. Заводим нитку за петлю, петельку снимаем на правую спицу, нитка между петлями и снова петельку с правой спицы переносим на левую. Поворачиваем вязание и вяжем лицевыми петлями. В этом ряду нам нужно уже делать убавление в регланных линиях. Вяжем до нашей обернутой петельки лицевого ряда. Вот я сделала убавление в регланной линии между полочкой и левым рукавом и подхожу к нашей обернутой петельке. И теперь делаем так. Вытягиваем ниточку, которую обвивали петлю, и вешаем ее на левую спицу. И провязываем вместе лицевой за задние стеночки. Дальше провяжем одну лицевую петлю и снова следующую петлю обвиваем ниточкой. Поворачиваем вязание и вяжем до обернутой петельки в изнаночном ряду изнаночными петлями. Убавлений не делаем. Я довязала до обернутой петельки в изнаночном ряду. И теперь мы также, только сзади, вытягиваем ниточку, которую обернули петельку, перебросим ее на левую спицу и провяжем вместе с петлей изнаночной. Дальше провяжем одну изнаночную петлю
И следующую также обернем ниточкой, петельку перебросим на правую спицу, обернем ниткой, вернем петлю обратно на левую спицу, поворачиваем вязание и вяжем лицевыми петлями до обернутой петельки лицевого ряда. Вот я подошла к нашей второй обвитой петельке и поступаю так же. Вытягиваю ниточку, которой мы обвивали, вешаю на левую спицу и вместе с петелькой провязываю лицевой. Дальше снова лицевая и снова обернутая петелька. Поворачиваем вязание, вяжем до обернутой петли в изнаночном ряду. Вот я подошла к нашей следующей обернутой петле в изнаночном ряду. Вытягиваю ниточку, вешаю на левую спицу, провязываю изнаночной, изнаночная и обернутая петелька. Это будет у нас последний поворотный ряд. Сейчас мы довяжем до обернутой петельки лицевого ряда. И продолжим вязание по кругу. Вот я подошла к последней обернутой петельке. Все маркеры я уже сняла, кроме зеленого, который означает у нас конец и начало ряда. Теперь также ниточку поднимаем, которой мы обвивали петлю, провязываем вместе лицевой и дальше вяжем по кругу. Сейчас мы дойдем до обернутой петельки изнаночного ряда. Также вытянем ниточку. Провяжем вместе лицевой. И дальше вяжем по кругу до зеленого маркера. Когда мы довяжем до зеленого маркера, все петли оставим на спицах и отложим кофточку в сторону. Мы должны приступить к вывязыванию капюшона. Я закончила круговой ряд, и теперь у нас уже отчетливо видно, что спинка у нас получилась выше, чем полочка. Итак, откладываем кофточку, берем бежевые нитки и будем вязать капюшон. Так, посмотрим, что мы будем делать дальше. Зеленый маркер означает у нас начало и конец кругового ряда. Это у нас полочка. И нам нужно отделить средние 2, 4, 6, 8, 9 петелек. Рассчитать петли и 9 средних петель обозначить маркерами. Теперь нам понадобится еще одни круговые спицы. И мы одновременно
будем вывязывать горловинку и набирать петли для капюшона. Спицами, которые у нас сейчас в работе, мы будем вязать горловину, а на дополнительные будем набирать петли для капюшона. Итак, вяжем все лицевыми петлями. 1 лицевая петелька горловинки, и этой же ниткой на дополнительные спицы набираем 2 петли. На капюшон нам понадобится в 2 раза больше петель, чем на горловине. Дальше. Снова лицевая петелька. И опять набираем 2 петли для капюшона. Снова передней спицы 1 лицевая и 2 петли на дополнительную. Давайте так провяжем и наберем петли до конца кругового ряда, до зеленого маркера. Между этими маркерами петли на дополнительную спицу мы не будем набирать, будем провязывать только основными спицами горловинку. Вот я набрала петельки для капюшона. И теперь мы оставим в покое эти спицы с петлями для капюшона и будем вязать только на передних спицах горловинку. Будем вязать резиночкой 1 на 1 и провяжем 14 рядов. Итак, вяжем круговыми рядами резинку 1 на 1, 14 рядов. Спицы с петельками для капюшона мы не трогаем. Горловинка у меня готова. И теперь я закрою петли. Петли я буду закрывать обычным способом. Протягиваем через первую. Ниточку сильно не затягиваем. И закроем так до конца ряда. Вот моя горловинка готова. И что мы делаем дальше? Мы берем бежевые нитки и будем вывязывать капюшон. Будем вязать лицевой гладью поворотными рядами.
Итак, провяжем лицевой гладью поворотными рядами около 18 сантиметров. Итак, я провязала 20 сантиметров капюшон вверх, поделила петельки пополам, отрезала кончик, вдела в иголку, и теперь мы должны зашить капюшон поверху. Вводим ниточку слева направо в петлю на второй спице и протягиваем. И теперь также вводим слева направо в петлю передней спицы. Петли остаются на спицах. Дальше вводим иголочку в первую петлю со второй спицы справа налево. Петельку снимаем. И слева направо вводим во вторую петлю. Петля остается на спице. Дальше вводим иголку слева направо в первую петлю, снимаем ее со спицы и вводим справа налево во вторую петельку. Петля на спице. И дальше все повторяем. Справа налево снимаем петлю и слева направо вводим иголку, петля на спице. Таким способом зашиваем все петельки капюшона. Вот я зашила капюшончик. Вот так у нас получается. И теперь нам нужно набрать по краю капюшона петли, чтобы связать двойную резиночку полую для канала. Я буду просто цеплять обе стеночки петли и вытягивать нитку. Захватываем обе стенки
И так вяжем до этого места по кругу. Вы знаете, в каждую петлю будет, наверное, мало петелек для двойной резинки. И поэтому я в каждую петлю наберу по 2. Одну цепляю за заднюю стеночку и перекидываю на спицу. И одну за переднюю стеночку. Тогда петелек будет побольше, и резиночка не будет очень стягивать. Наберем так петельки, и следующий ряд поворотный вот давайте посмотрим, что у меня получилось. Надо, чтобы получилось четное число петелек. И теперь давайте изнаночный ряд провяжем простой резиночкой. Ой, будем вязать полой резиночкой. Первую петельку снимаем, вторая лицевая, третью петлю снимаем на правую спицу, нитка перед петлей. Дальше лицевая петля и снова переносим петлю на правую спицу, ниточка перед петлей. И так продолжаем вязать до конца ряда. Закончила ряд лицевой петлей. Следующий ряд одну снимаем, первую, и снова лицевая, петельку снимаем, нитка перед петлей, петля лицевая, петлю снимаем, нитка перед петлей. И так провяжем где-то 2,5-3 сантиметра. Вот посмотрите, резиночка у меня готова. И теперь я буду закрывать петли обычным способом. И протягиваем через петельку. Петли вяжем по рисунку. Где лицевая, там лицевая. Где изнаночная, там изнаночная. Давайте закроем так петельки до конца. Я закрыла петли резиночки, зашила ее здесь иголкой. И теперь мы измеряем длину этой резиночки, где-то 40 сантиметров, и свяжем шнурочек длиной около 60 сантиметров. Я буду вязать бежевой ниткой в 2 нити. Отмотаем хвостик в 5 раз длиннее, чем нам нужен шнурок. Сделаем воздушную петельку
Вводим крючок. И теперь нитка, указательный палец между хвостиком и ниток от клубка. Заводим крючок справа налево под первую нитку и слева направо вытягиваем нитку от хвостика. Ниточки затягиваем. Снова вводим справа налево и слева направо захватываем вторую нитку. Вот какой красивый шнурочек получается. Давайте провяжем такой шнурок нужной нам длины. Я заканчиваю вывязывание шнурочка. Протянем ниточку и спрячем аккуратно в шнурок. Вот я убрала все нитки. Теперь беру булавочку и вдену нашу резинку. Вот в итоге, что у меня получилось. Всем, кому понравилось мое видео, ставьте, пожалуйста, лайки, пишите любые комментарии, подписывайтесь на канал. Всем удачи, до новых встреч!